Всем доброго времени суток. С вами компания Доступный быт. Хотим представить вам новое поступление из нашей мастерской. Холодильничек Бирюса. Данная модель системы No Frost. Его не нужно размораживать. По высоте такая модель 205 сантиметров. По комплектации внутри выглядит моделька вот так. Цена 19 900. Если заинтересовало, пишите в личные сообщения.